Вот нам здесь так понравилось, что мы решили остаться с ночевой. По-моему, мы перетащили сюда. Вообще все перетащили. Разбили лагерь. Палатка. Не знаю, как ночью тут будет. Ночью прохладненько, наверное, будет. А может и нет. Не надо, успокоились. Иди сядь, ешь давай. Она в речке становится теплой. Да, конечно. Хватит уже, ты что? Тарелку положи, иди сюда. Иди сюда, подойди. Ко мне подойди. Держи. Все, вот отсюда будешь есть, сейчас остынет. Вот так вот и есть. Да. Поэтому мы решили разбить здесь лагерь. Вещей чересчур много что-то получилось. Целый, блин. Обоз целый, блин. Переезд, блин. Вот лодка тут стоит у нас. Продукты. Что вода, похоже, отходит. А вот мы тут жука нашли. Жука нашли. Просто он огромный. Не знаю, кто это. И чем он занимался в своей жизни. Пока был живой. Живого я бы его точно в руки не взял. Просто огромный. Просто здоровенный жучара. Ура. Блин. Даже страшно удержать, смотря на то, что он не шевелится. Кто это такой? Кто ты, жук? Что снимаете? Кто это? Жука. Чё за жук, ты не знаешь? Вот Лиска пришла сосиску. Сосиску пришла Лиска. Здрасте. Чё так дергаешься? А? Давай не так громко. Что, все подряд. Что мы сюда приехали, машину оставили там наверху. Да, с того пляжика переплыли сюда, на тот берег. А потом пешком сюда. Пешком. Тяжеловато против течения грести. Лиска жрет сосиску. Нет? Чего улыбаешься? Давайте доедай. Вот вы сидите сейчас, а потом будете ныть, что вот сосиски кончились. Там гречка, картошка есть. Картошку можно сготовить. Что там еще? Яйца у нас есть, сварить можно. У нас, кстати, молочко еще есть. Все тут лежит. Чтобы не перегрелось. Положили пока сюда, поближе к водичке. Масло. Охлаждение. Масло там наверху. Ну так. Помидорки. Помидорки, да. Молочко, помидорки, масло. Вот бабочки летают. Ну, что-то солнышко, блин, спряталось. Какое число уже? Оно там. Показывай, где оно там. Вон там. Вон там солнышко говорит. За деревьями, за тучками. За перистыми облаками. Вот так выглядит лагерь, в котором мы находимся. С высоты. Снизу. Егорка! Уху! Ты съел сосиску? Тебе хлеб дать? А я уже съел. Ну потом не нойте, что они кончились. Потом будете гречкой давиться без сосисок. И картошкой. Яйцами сваренными. Что еще можно придумать? Ну, нам все равно один день. Ну что-то много больно шмоток мы тут нагрузили. Целая куча, блин. Или в машину все залезло. Как на переезде. Кривляются. Дети кривляются. Что им еще делать? Баловаться. Здесь дяденька проплыл. На лодке. Папа, он говорит, туда на водокачку. Интересно, где там водокачка? Что это за водокачка такая? Очень интересно. Я бы тоже туда сплавал, но с ними далеко не уплывешь. О, лягушки гоняют. Выл закапываются. Гоняем лягушек. Блин, вчера же поймали ящерицу. Что-то я пропустил этот момент, надо было его тоже видосик сделать. Ну что, блин, жарко уже не будет, что ли, я не пойму. Жара немножко отсходит, отступает. Я искупаться еще хотел. Они и так полезут туда в воду, им все пофиг. Детей не напугаешь ничем.
Тем более, когда не жарко, вода тоже кажется нормальной. Чего? А кто там кричит? Кто кричал? Что вы хотите сделать? Да не надо вам это, зачем достаете? Ну а что вы хотите? Там лежала на пеньке еще не дотлевшая. Под Лискиным носом как раз прям. На пеньке лежит, на бревне. Ну ее коломная. Коломная. Успейте, идите купаться. У нас там чайник, кстати, не закипел еще. Что вы хотите сделать? Вот, начинается. Ну хватит ты! Что начали опять? Заканчивайте. Что сюда пришли, скулить, ныть, что ли? Киносики. Холодная, какая-то холодная. На улице плюс 30. Холодная, говорит, погода. На улице плюс 30. Куда она холодная? Ну, пакеты у нас так старые. Подождите. Зачем? А он же там лежит. Что вы хотите? Да блин, нет. Каких комаров? Вы уйдите с тенька, уйдите, не будет комаров у вас. Мне самому не поджечься тут. Вот уголек. Уголька. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Все, уже тут костер полностью уже разожгли. Дуйте, дуйте, дуйте. Что, тлеет, не тлеет? Все, по-моему, Во, подожгите. Ага, вот я туда руку сейчас суну, да? Самый огонь, да? А я сам себе сделаю. О, все. Тлеет? Или не тлеет? Ну, тлеет. Ну все, а то у меня сейчас руки тут. Ну, на, держи, дымит. А я себе Сама раз. Хватит одной. Вы что, я не пойму, начали-то? Успокойтесь уже. Угомонитесь. На ночь глядя все это будет. А что вам должен туда руки что совать в костер? Я себе сделаю, я себе не сделаю. Так и будут они сейчас тут. Друг за дружкой. Один, второй, недовольный такой сразу стал. Весь такой недовольный. Сморщился. Съежился. Весь сморщился. Полина, успокойся, а. Не надо. То у меня руки тут сейчас схватятся быстрее. Че, палочку мне дайте длинную. Не надо, не надо, не надо. Не раздувайте ее. На, держи. Что тут у нас с чайником с нашим? Горячо? Ой. Гречка плавает. Надо будет ее убрать ложкой. Машина у нас там стоит. На том берегу. Только мало боятся огня. Если он такую штуку, как будто от него, от нее и все такое. Умные, очень умные. А помогла, потому что это но они такое. Они могут это умреть. Люди! Блин, там машина должна быть. С деревьями. На монокль посмотреть. Вот такая вот здесь речка. Да, неплохо. Нормально, сойдет. Вообще отлично. О, рыбка, рыбка. Это рыбка? Или это не рыбка? Кто-то там плещется. Кто-то там есть. Интересно. Покидать блесну, может быть. Попробовать. Что-нибудь будет? Чего-нибудь будет. Ну ладно, все, пока что.